Всем привет! Хотите увидеть необычную Австрию? Ладно, перестань трусить камеры, ты так со мной едешь. Я предлагаю вам отправиться на экскурсию в Величественная Вена и оценить всю неординарность города. От дома Хунтертвассера до летней резиденции Бельведер. Поехали! В Вене есть дом, который кардинально отличается от других и привлекает миллионы туристов. Сейчас вы поймете почему. Позади меня дом Хунтертвассера. Хунтертвассер это фамилия австрийского архитектора с очень оригинальным мышлением и большой любовью к природе. И вот вам итог. Необычный дом. Я думаю, он бы с Гауди нашел общий язык. Вы видите, как растения вписались в интерьер дома. И это не просто кусты, а деревья. Кстати, эти же деревья растут на крыше этого дома. Проверим с квадрокоптера. Бельведер, он был построен Лукасом фон Гильденбрандом. Вот скажите, почему такие сложные австрийские фамилии? Габсбурге, Гиндельбранд, Хунтертвассер. Верхний и нижний Бельведер вместе с разбитым вокруг садом образуют великолепный барочный ансамбль. Мне кажется, это самый венский дворец. Вот если бы вам закрыли глаза и привезли сюда, после открытия, посмотрев на это все, вы бы сразу сказали, что вас привезли в Вену. А знаете, как переводится с итальянского Бельведер? Прекрасные виды. И это не ошибка. Здесь и вправду прекрасные виды. Знаете, что мне напоминает это? Наверное, маленький Версаль.